Для диагностики Nissan X-Trail 2008 года с двигателем 2.5. Основная жалоба — это посторонние звуки в движении. Отправляемся в дорожный тест. Стоим в паркинге на холостом ходу. Поднимите обороты, пожалуйста. Вот такой посторонний звук. В движении автомобиль работает штатно, нареканий не найдено. Похоже на генератор. Это не связано с вариатором, потому что когда я меняю режимы движения, то есть вот сейчас нейтраль, гудит, включаю драйв, гудит точно так же, ничего не меняется. Паркинг, точно такой же гул, реверс. Гул зависит только от оборотов двигателя. На Nissan X-Trail рекомендована диагностика генератора.